Голокань, Сачапа. Что для меня танцы? Очень интересный вопрос. Танцы для меня это... Ну, сказать, что это моя жизнь, это не сказать ничего. Я родилась уже с этими ритмами в голове. В детстве, в детстве танцевала лампаду. И, собственно говоря, сейчас танцую. Я очень надеюсь, что танцы в моей жизни будут всегда. Такие замечательные танцы, такое замечательное настроение может создавать только наша Даша, потому что она солнце, вокруг которого вращается сальса движения, вокруг которого генерируется поле, притягивающее людей своей красотой, своей нежностью бачата, своей трогательностью кизомбы. И э, все это воплощено у нас в одном самом энергичном человеке Дашке Лазаревой. Очень хочется, чтобы это все развивалось, жило, росло и за пределы Воронежа далеко-далеко по всей России и вышло за пределы России и вобрало все лучшее в себя. И все это, Дашка, спасибо тебе, Дашка, огромное. Ты просто супер мой самый первый и самый любимый учитель танцев. Рады нас всегда. Я тебя очень люблю. С днем рождения тебя. Наши привет. С днем рождения, любви, яркости. Светит на нас так же, как светишь сейчас. Мы тебя очень любим. Мы всегда с тобой. Мы всегда тебя поддержим. Будь с нами. С днем рождения. Так. С днем рождения! Дашенька, поздравляем тебя с днем рождения! Желаем тебе счастья, добра, любви, быть такой же энергичной, жизнерадостной девочкой, которая на данный момент. Все. Даша, поздравляю с днем рождения! Желаю тебе всегда оставаться такой жизнерадостной, со зажигалочкой, всех заражать своим просто прекрасным всегда настроением, улыбкой и творческих, и профессиональных успехов. У кого-то интересный праздник на носу. И поздравляем, поздравляем, желаем счастья, ну и еще успехов. И самое главное, творческого этом направлении. Привет! Готов? Готов, да. Даша, поздравляю с днем рождения, желаю счастья в личной жизни, удачи в позитивных начинаниях и мирного неба над головой самый дорогой человечек, самый безумно любимый, самый общительный, самый бесшабашный, самый яркий. От всей души, от всего сердца я поздравляю тебя с днем рождения. Очень хочется тебе пожелать ярких дней, бесшабашного солнца, безумных ночей, окружали самые яркие, самые добрые, самые бесшабашные, такие же, как и ты, друзья. Вообще даже с появлением тебя в моей жизни очень много поменялось, скажу от себя эгоистично, но вот прям на самом деле от сердца, что ты заставляешь жить людей, заставляешь двигаться, заставляешь меняться, развиваться. Просто трогает вот, ну, до самых кончиков. Ты приходишь и улетаешь. На ну, занятиях ли? А, общаешься ли с тобой? Постоянно ты улетаешь, и ты в какой-то эйфории. Ты приходишь после а, занятий, боже, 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 я хочу то делать, я хочу другое, я хочу ехать, я хочу заниматься. Поэтому от всей души тебе спасибо и. Всегда с тобой. Люблю. И мы тебя любим все и желаем тебе счастья, любви, э, в общем, ярких впечатлений. Э, мы тебя вообще очень любим и всегда рады видеть. С днем рождения, Даша! Желаю, чтобы каждый твой день был окрашен радостью, счастьем, любовью э, и всем тем, чем обычно ты, Дарья, делишься с нами. С днем рождения! Ура! Я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю тебе оставаться такой же красивой, хорошей, веселой, интересной, какая ты есть сейчас. Чтобы ты всегда всегда была с нами на всех вечеринках, на всех праздниках, на всех мероприятиях, и нас всегда радовала. По вам. Дорогая Дарья, лучезарное солнышко, Превосходная партнерша, отзывчивый добрый человек во всех отношениях. Человек, с которым приятно танцевать совершенно все. Пожалуй, я даже буду ходить на регитон. Но не факт. Даже с днем рождения тебя. Оставайся такой же таким же лучиком, столь же красивой, как и другие девушки в нашей, безусловно, замечательной школе. Ну и не старей ни душой, ни телом. Выходи замуж, нарожай детей побольше, но при этом не забывай про танцы. И пусть твои дети танцуют танцы, и внуки. И когда ты станешь прабабушкой, ты тоже будешь танцевать. Может быть, мы доживем это увидим. С днем рождения тебя! Я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю тебе мужика богатого, красивого, умного, мускулистого, который стоп вылазит. Вот. И побольше танцев в жизни. И все, всего всего хорошо. Люблю тебя. По вам. Даша, я хочу поздравить тебя с днем рождения и сказать тебе, что я тебе очень-очень благодарна за то, что привела мне этот прекрасный мир, который находится там буквально передо мной. И я тебя очень люблю. Даша, с днем рождения, желаю тебе всего наилучшего, успехов в труде, успехов в творчестве и успехов в сальсе, ты умничка! Даша, моя дорогая, любимая Дашенька, я тебя поздравляю с днем рождения, желаю тебе всего самого, чего ты только сама хочешь, но в принципе ты все знаешь, что я тебе могу сказать, знаешь, что я тебя очень и очень сильно люблю, будь счастлива, дорогая! С днем рождения, счастья, удачи, любви! Кишку! красотка, с днем рождения тебя. Ты нескончаем поток энергии, драйва, сумасшедшей энергетики, которая исходит от тебя. Чтобы у тебя в жизни все хорошо складывалось, добрых, верных друзей вокруг, любви, счастья. В общем, все, все у самого-самого хорошего. Даш, Даш, да, мы тебя поздравляем с днем рождения из города Парижа. Понимаем, что видео будет немножечко позже, чем будет рождения, но, короче, мы тебя любим. Ты у нас зажигалка и желаем тебе всегда такое оставаться, такое же рыжий, такое же солнечное, такое же яркий. В общем, всего тебе самого-самого наилучшего. -самого -самого. да. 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 С днем рождения. И от, от меня тоже. Да, да, да. У нас такое Убай. интернациональное поздравление. У тебя поздравление с Минска. Да, из Минска. Из, -за... из, из -за Португалии. Замена. Да, да, да. С да. днем рождения. Прости. С днем рождения тебя днем рождения, Даша, я тебя не знаю. Поздравляем. С днем рождения. Дашенька, днем рождения. Даша, Даш, ну ты знаешь. С С днем рождения. С днем рождения. рождения. И теперь все вместе. Вот дай бог, чтобы у меня была возможность, вот как у кубинских танцовщиц, да, их старых бабуль, сидеть с сигарой и танцевать сальсу. Сальса это сальса, танцы, да, все танцы это как способ общения, да, способ игры. И в танцах мы получаем эмоции, которых нам существует не хватает в обычной жизни. Поэтому танцуйте, танцуйте всегда

men man man is a job, it's a sensual style Tough a sensual man is a